кабул, с суппортом прокатился, нифига не они. Значит, вопрос с суппортами отпадает. Начал изучать подкапотное пространство. Ребят, ну честно, я офигел. Горе-установщики. Значит, я уже саморез открутил. Вот, получается, вот там они взяли, его закрутили. Вот, видите, да, отверстие? Так вот, а второй саморез они не вкрутили. И получается динамик, вот это основание железное. И вот он, вот здесь вот такой стук он издавал. А так как он у нас пластиковый, то звук офигительно передавался по всему салону, по всему пространству двигательному, господи, сказал, подкапотному пространству, и этот звук у нас передавался. Вот. То есть лишний раз о чем это говорит? О том, что даже сигнализацию ставить дилер не может. Это вот дилерская работа. То есть они взяли, просто тупо просверлили отверстие. Такие, о, куда бы его поставить? Давай сюда. А вторую дырку не стали сверлить. То есть, видите, только одно отверстие. И все, он, получается, был прикручен одной стороной. Вот. А второе ушко. Вот. И, соответственно, по пустоте динамика этот звук офигительно передавался. Вот такие вот дела, ребята. Сейчас что, откручиваю бачок омывателя, господи, антифриза. Вот. Ну, подвину его, насколько это можно. И буду думать, как поблагополучнее закрепить динамик. Вот. Так что, ребята, оказалось-то нифига это не суппорта. А меня матом всего, я уже сколько дней езжу, блин, ничего понять не могу. Сегодня отобрался до суппортов. Стянул их скобами, стянул их пластиковыми хомутами. Вот, ну потому что я уже в отчаянии реально. Хотя я против, конечно, этого дела. Вот такими хомутами стянул по одному. Стянул так, что никаких звуков нет. Проехался при торможении, ничего не мешает, все нормально. В общем, пока я их оставлю. Вот. Сейчас я вот закреплю этот динамик. Вот. Ну и посмотрим, какие еще у нас стучки появятся. Ребят, молодцы, так активно. Что, ребятки, это лишний раз говорит о том, что как можно легко угробить автомобиль снова, и человек будет мучиться, и весь срок своего владения этим автомобилем. Вот. И есть ведь люди, которые ездят, гремит и гремит, да и пофиг, так и надо. Многие так мне написали, вот по суппортам. Да, гремят и гремят, работают, значит, все. Типа, что ты там фигней страдаешь? А оказывается, вот оно, все просто. Значит, я его закрепил сейчас вот сюда. Вот. То есть, вот тут проводка идет, вот на вот таких вот болтах. То есть, пока временно, пока я не нашел нормального места, куда его закрепить. В общем, здесь он висит достойно. То есть это он вибрирует, ну, играет на железячке, да, вот, и ни за что ему здесь цепляться не будет. Так что вот покатаюсь, проверю. Ну, это однозначно оно. Этот звук однозначно, именно вот он меня доставал с момента покупки. Особенно, когда мы первый раз, прямо еще без номеров, поехали в горы с супругой. Вот он там долбал, ребята, вы даже не представляете. Вы представляете, с июля месяца эта штука не давала мне спокойно ночами спать, вот, скажем так. Каждый день я думал, что же может. А в итоге все оказалось просто. Вот так, как кривые руки могут испортить автомобиль. Вот. Закрутили саморез, вот, прям вон туда, который-то толком и не держится. Вот. Его еще и срезало, то есть он себе нагнал резьбу, но в итоге она от вибрации уже отвалилась, и он толком-то не держался, этот динамичек. Так что, ребята, вот такие вот дела. Проверяйте у себя. Может быть, то же самое и сделали и вам. Ну, конечно, не всем, ну, кому-то, может, и забабахали. Вот. 1,5 часа я думал, куда закрепить этот гребаный динамик, но не сверля отверстий, больше я просто места не нашел. Думал перевести его вправо,
Но здесь еще больше узлов различных у нас расположено. Поэтому лучшего места, чем там, я пока не нашел. Развернул его специально в сторону, чтобы на него там ничего не закидывало. Так что, ребятки, как-то так. Я надеюсь, конечно, что я решил вопрос. Именно с дребезгом непонятно чего под капотом. Вот, думал, как вы прекрасно знаете, суппорта и так далее. Ну вот, скорее всего, это оно. Так что ждите следующее видео. Доложу уже вечерком завтрашним. Вот, оно это было или нет. Все, ребятки, всем пока.